А вы знали, какой овощ нежелательно хранить в холодильнике? Все очень просто и банально. Это томат. Потому что томаты при помещении их температуры ниже плюс 5 градусов начинают превращать сахара в крахмалы, и на вкус плоды становятся никакими или даже слегка невнятно крахмалистыми. Делают они это из-за того, что растения начинают думать, наступает зима, и нужно максимально сильно сохранить семена внутри плодов. Поэтому их лучше хранить в темном помещении, где-нибудь в ящике или просто на столе в течение нескольких дней, если вы купили их в магазине.